Здравствуйте! В эфире программа «Слово депутату». Прошедший месяц в Северодвинском городском совете был насыщенным на события, мероприятия и важные решения. О ключевых сегодня пойдет речь в нашем выпуске. Сегодня в выпуске «Курс на привлечение внебюджетных средств». Мэр города отчитался о своей работе перед депутатами. 237 миллионов на расселение из аварийного жилья на труда победы появится новая девятиэтажка. Отделить коммерцию от школьного питания депутаты обсудили судьбу КШП. 29,5 миллионов на повышение фонда оплаты труда. Ради бюджетников пришлось снять десятки поправок. На минувшей сессии депутаты выслушали ежегодный отчет мэра Северодвинска. Михаил Гмырин рассказал, чего удалось добиться властям города за 2012 год. Упор в работе, с его слов, был сделан на привлечение федеральных и внебюджетных средств. Этот отчет стал завершающим в четырехлетней работе нынешней администрации города. В своих выступлениях депутаты высказали ряд замечаний по уборке территории общего пользования, состоянию городских дорог и проблемам ЖКХ. Главное пожелание – переломить тенденцию миграции молодежи из города. Вместе с тем, в большинстве выступлений депутатов было отмечено, в Северодвинске ведется системная, целенаправленная работа по решению стратегических задач. И несмотря на кризис, в городе продолжают работать социальные проекты. Так, в минувшем году был успешно реализован масштабный проект реконструкции Архангельского шоссе. Заработали муниципальная адресная программа по капитальному ремонту многоквартирных домов. Работы велись с привлечением 92 миллионов фонда содействия реформированию ЖКХ. «Часто и нас, депутатов, и администрацию обвиняют в том, что Северодвинск с протянутой рукой. Я знаю, что это очень большой труд, чтобы войти в какую-то программу. И то, что Северодвинск входит в различные программы и привлечено в город столько инвестиций, конечно, это заслуга администрации». Стоит отметить, что в ближайшие три года по расчетам администрации, например, на переселение людей из ветхого и аварийного жилья, возможно, удастся привлечь около 700 миллионов федеральных и миллиард областных рублей. Это беспрецедентная сумма для города Корабелов. Также может решиться и проблема беломорского коллектора. То есть, это -то есть и и это, и Выделили, что главное, это соединить шоссе и проспект также говорим, необходимо значит, соединить и объяснить дорогу и работу по и, и уже это есть. Можно остановиться только на следующем, чтобы администрация и обратила внимание, конечно, на состояние дорог, на состояние внутридворовых проездов. Потому что мы, может быть, живем в таком регионе, где действительно требуется неоднократный ремонт дороги, да, но он должен быть качественный и, естественно, обратить внимание на территорию общего пользования. В 2012 году площадь отремонтированных участков внутриквартальных проездов в три раза больше, чем в 2011 году. Если мы сохраним этот темп, то за 2-3 года будут приведены в порядок все внутриквартальные проезды города. Объем ремонта городских дорог планирует увеличить вдвое. Выросли и темпы строительства социального жилья. В минувшем году введено в эксплуатацию 5 многоэтажек. Это 163 квартиры. Плюс в мае будут заселены два социальных дома. Хочу поблагодарить депутатов за инициативную, активную позицию по продвижению социальных проектов, направленных на улучшение жизни горожан. Спасибо за внимание. Критерии установки общедомовых приборов учета, их стоимость и смета. Эти вопросы обсудили депутаты городского совета на рабочем совещании с собственниками жилых домов, управляющими компаниями и ресурсоснабжающими организациями. Необходимость в проведении встречи возникла из-за большого количества вопросов, которые накопились у северодвинцев. Житель Иванов получает такую же квитанцию, энергетичную многоквартирной пятиэтажки. Но цены, вернее, цифры совершенно разные. Где вот житель может проверить вот эту вашу достоверность? С установкой общедомовых приборов учета у жителей города накопилось немало вопросов. По инициативе Совета депутатов состоялось совещание. Собрались собственники жилых домов, управляющие компании, и ресурсоснабжающие организации. Больше всех вопросов у жильцов накопилось и гор теплосетям. Зачем мы устанавливали именно эти приборы учета, если они в конце концов не дают возможности людям экономить э, по теплу? Первично даже в 261-м постановлении не ставилась задача экономии. Экономия должна получиться в результате учета. То есть мы учитываем тепло, которое получают люди, и за, только за это тепло они должны заплатить. Что касается электроэнергии, здесь встал вопрос о двух видах счетчика. Если общедомовые двухтарифные, то в квартирах однотарифные. Депутатов взволновал вопрос, как происходит начисление при их одновременном использовании. Если вы ночью спите и установлен двухтарифный счетчик, то это для вас невыгодно. Мы на этом совещании не получим сейчас на все сразу же ответов. Но, по крайней мере, вот у меня сейчас как минимум там пару-тройку мыслей есть, то есть которые мы отпишем, либо в область по энергосбыту, по нашим управляющим компаниям в наш комитет. Теплосчетчик, узел счетповой энергии, никаких регулировок не выполняет. Его задача и функция это измерение количества тепловой энергии и теплоносителя на Ноут ГВС. Никаких дополнительных датчиков наружного воздуха или регулировка, регулировка Климит не подключается для того, чтобы экономить тепловую энергию, естественно, он, у него есть, обслуживает кто-то. Ага, у нас жарко. Пришли, прикрутили, установили минимально. Холодно, открутили. Больше сейчас, на данном этапе, но ну, ничего не придумать. Я недоумеваю. Какая может быть регулировка дополнительная и в какую сторону у приборов, прошедших заводскую поверхность. В масштабах дома, наш дом, да, это два тепловых узла, это 70 тысяч. В масштабах города это до 50, до 50 миллионов. По итогам прошедшего совещания депутаты направили в ресурсоснабжающие организации уточняющие запросы. После того, как ответы будут получены, в Совете депутатов обсуждение проблем будет продолжено. Депутаты считают, прозрачность в расчетах – одна из основ построения цивилизованных отношений между потребителями и поставщиками коммунальных услуг. В ближайшие 2-3 года Северодвинск серьезно продвинется в решении одной из самых острых проблем – расселения горожан из аварийного жилья. Городским властям удалось привлечь на эти цели беспрецедентную сумму в общей сложности 1 миллиард 772 миллиона рублей. Целевая программа сейчас проходит последние согласования в Москве. Впрочем, Северодвинск уже получил свыше 200 миллионов. Соответствующие поправки в местный бюджет внесли депутаты городского совета. 9 этажей, 6 подъездов и 237 миллионов рублей. Буквально через полтора года здесь появится новое жилое здание. Участок на перекрестке проспектов Победы и Труда полностью готов к строительству. Сюда даже подведены все коммуникации. Всего на руках у северодвинцев 677 решений суда о необходимости переселения. Только одно новое здание позволит расселить более 300 семей. 237 миллионам рублей из вышестоящих бюджетов на его строительство муниципалитет добавил 68 миллионов. Наконец, программа участия в фонде реформирования ЖКХ начинает набирать те обороты, ради которых мы работали и стремились. 237 миллионов выделяется на строительство жилья. В соответствии в этом году в соответствии с этими суммами мы уже будем строить не маленькие там трехэтажные и малоэтажные дома, а серьезный большой жилой дом. Такая сумма на решение давней проблемы Северодвинску направляется впервые. Федеральные деньги – это 222 миллиона рублей, плюс 15 из областных миллионов. Всего же до 2015 года в Северодвинск придут 800 миллионов из фонда реформирования ЖКХ, миллиард рублей из области. Также почти 164 миллиона выделит городской бюджет. То есть в целом за всех источников мы должны получить порядка 1 миллиарда 800, ну и в течение трех лет решить накопившуюся проблему по расселению граждан из ветхого аварийного жилья. Финансовые средства, которые выделялись из местного бюджета, конечно, выкраивались по крохам, жилье строилось, но темпы были недостаточны. Сейчас за счет получения финансовых средств из федерального фонда и регионального бюджета позволят эту проблему решить уже кардинально. Аварийными и ветхими в городе признаны больше сотни домов. Такая финансовая помощь может действительно уменьшить количество судебных решений по расселению из аварийного и ветхого жилья. Это результат долгой совместной работы горсовета и администрации города, отметили депутаты. Организация школьного питания в Северодвинске пример для многих городов России. Но в отличие от качества, экономика комбината школьного питания хромает. На апрельской сессии депутаты направили из местного бюджета 15 миллионов рублей для оказания предприятию финансовой помощи. Летом школьные столовые не работают, так что выручки предприятия нет. Между тем, именно в летние каникулы в отпуске единовременно уходит большинство работников предприятия. Этими вызвана необходимость в финансовой помощи. Конечная цель выделения 15 миллионов рублей – это, прежде всего, погашение зарплаты перед работниками и перед персоналом данного КШП, ну и, соответственно, чтобы люди ушли в отпуск. Занимаясь и питанием детей, и коммерческими проектами комбинат школьного питания накопил серьезную кредиторскую задолженность, хотя изначально планировалось, что прибыль от деятельности столовых будет уравновешивать убыточность школьного питания. В прошлом году северодвинские депутаты совместно с администрацией приняли решение: КШП должно заниматься своим главным делом питанием детей, продавать пиццу и суши дело предпринимателей. Этой суммой мы закрываем не всю задолженность, мы планируем ежегодно субсидировать деятельность КШП. Вместе с тем, при принятии этого решения, мы настояли на том, чтобы комбинат школьного питания отказался от коммерческой деятельности. Возможно, останется только частичная сдача имущества в аренду, которая будет опять-таки направляться на покрытие электрической задолженности. Городские власти намеренно сдерживают цены в школьных столовых, чтобы полноценно питались как можно больше ребят. Результат снижения заболеваемости органов пищеварения у школьников почти на 20%. Поэтому это направление будет субсидироваться и дальше. Но депутаты желают быть уверенными, что местный бюджет выделяет обоснованные средства именно на питание детей. Они растворяют сложные экономики предприятия. Бесплатный проезд в общественном транспорте для горожан старше 70 лет – это дань уважения пожилым людям. Поэтому городские власти намерены его продолжать. Кто из частных перевозчиков будет обслуживать городские маршруты, в ближайшее время определиться на конкурсах. Но обязательно условие – бесплатный проезд для тех, кому за 70 лет. На апрельском заседании депутаты поддержали предложение администрации направить на бесплатный проезд в общественном транспорте горожан старше 70 лет более 14 миллионов рублей. Этой суммы хватит до конца текущего года. В результате конкурсов она, вероятно, уменьшится. Вообще больше 20 маршрутов, которые используются вот именно для льготного вот такого проезда, бесплатного проезда. Подчеркивалось, что это не является обязанностью муниципалитета, да? но тем не менее... Вы видели, что депутаты единогласно проголосовали за все поправки и за бюджет, потому что мы знаем, насколько это важно. И пока мы можем это обеспечить нашим ветеранам, людям старше 70 лет, значит, я считаю, что это правильное направление. Состоится конкурс, на котором определятся организации и предприниматели, которые будут работать в Северодвинске. Все городские маршруты разбиты на несколько лотов. В каждом из них есть как прибыльные, так и убыточные направления. Одно из условий бесплатный проезд для 70-летних пассажиров. Предложение наименьшей цены на перевозку пожилых людей на конкурсе будет одним из преимуществ. На сессии депутаты внесли ряд поправок в городской бюджет. В первую очередь они коснулись увеличения фонда оплаты труда работникам учреждений культуры и дополнительного образования. Им выделили 29,6 миллиона рублей. Правда, для этого пришлось сэкономить на других направлениях. Проблема низких зарплат в детских садах, учреждениях культуры и дополнительного образования стала одной из главных тем прошлого года. В результате диалога между муниципалитетом и регионом финансирование этого направления существенно увеличивалось за счет сокращения других расходов. Не осталась проблема без внимания и на апрельской сессии городского совета. В главном финансовом документе Северодвинска в совокупности нашли отражение 138 миллионов рублей, предназначенные на эти цели. 66 из них поступивших из областного Бюджета выделены на повышение оплаты труда отдельных категорий работников детских садов. Почти 41,5 эти средства на повышение средней зарплаты работников учреждения культуры, педагогических работников учреждений дополнительного образования. Муниципалитет изыскал еще 29 миллионов шестьсот восемьдесят девять тысяч рублей на повышение заработных плат педагогических и медицинских работников учреждений дополнительного образования. Для этого депутаты сняли все свои предложения, распределяющие экономию от аукционов и конкурсов. Поддержали поправку мэра Северодвинска Михаила Гмырина. Правда, для этого пришлось сэкономить на других направлениях. Направить деньги на повышение фонда оплаты труда бюджетников депутаты решили единогласно. Депутаты приняли правильное решение, отменили тем самым свои поправки все, отменили поправки те, которые были экономият от уютного двора, то есть они прониклись, что действительно надо повысить заработную плату этим работникам. Напомним, президентом России Владимиром Путиным и губернатором Архангельской области Игорем Орловым поставлена задача по повышению средней зарплаты работников учреждений культуры до 60% от уровня средней заработной платы по регионам – 28,5 тысяч рублей. Работников дошкольного образования – до 75%. Было 2650 рублей в месяц, а станет 13 тысяч. Такую плату за детский сад предлагает установить новый закон об образовании. Неприятную для родителей новость привезли 10 заведующих северодвинских детских садов. Накануне они вернулись с конференции в Москве. С чем может быть связано почти пятикратное подорожание, разъяснили городские депутаты. Сразу в пять раз 2014 года может увеличиться родительская плата за содержание детей в дошкольных учреждениях. Такие слухи совсем недавно появились в прессе после принятия нового федерального закона об образовании. Однако городские власти уверяют, никакого повышения ждать не стоит. Даже если какие-то будут позиции в этой части, я думаю, что ни муниципалитет, ни депутаты просто этого не допустят. Вот мы этого просто-напросто не допустим. Я думаю, даже те депутаты, которые будут в дальнейшем принимать такую, рода решения и обсуждения, то есть они тоже будут против вот этой нормы в лечении значительного. Появившиеся опасения связаны с принятием нового закона об образовании. Москва разъясняет сейчас его положение регионам и муниципалитетам. Вместе с тем уже появилась информация, что плата за сад в некоторых регионах может вырасти до пяти раз, а родителям будут возвращать часть денег. В зависимости от количества детей в семье компенсация составит 20, 50 или 70 процентов. Но в управлении образования администрации Северодвинска информацию также опровергли. Поясняют, опасения вызваны тем, что в новом законе об образовании нет нормы о предельном размере родительской платы. В старой версии она была не более 20% от всех расходов на содержание ребенка. Впрочем, новый документ устанавливает, что затраты на образование детей несет регион, а на содержание здания и коммуналку – муниципалитет. На родителей эти расходы возлагать нельзя. То, что родительская плата объективно в 2013 году не вырастет, это точно. То, что она дальше будет расти, это однозначно, но она будет расти с какими показателями? Это уровень инфляции, это неизбежно, да, то есть будут дорожать продукты питания, будут дорожать продукты хозяйственного обихода, соответственно, будет возрастать родительская плата. То есть, как и прежде, родители платят лишь за присмотр и уход за ребенком, пока тот находится в дошкольном учреждении. Пока месячная плата за пребывание ребенка в саду в Северодвинске доходит до двух с половиной тысяч рублей. Кстати, это меньше, чем максимально возможные по закону 20%. процентов. На этом все. Мы рассмотрели наиболее важные вопросы, которые обсуждали северодвинские депутаты на минувшей сессии. Народные избранники работают в полную силу и ждут предложений от избирателей в своих округах. Узнать все о текущей работе городского совета вы можете в интернете на сайте sevgorsovet.ru.